Всем привет! Сегодня хочу показать, как произвести опыление на примере тыквы. Вот у нас есть растение, на нем виден женский цветок маленькой тыквы. Чтобы произвести опыление, нам нужно взять мужской цветок. Вот такой я сорвал цветочек. Что мы делаем? Берем и срываем вот, этот, вот эту бахрому. Вот, все, что мы оставляем. И производим вот такую манипуляцию. Берем аккуратно цветочек. И опыляем его. Все. Теперь на этом тык на месте у вас будет тыква. Опыление завершено. Когда запылили, можно сделать вот так. Все, ваша тыква опылена. Зачем это нужно? Не всегда на растениях выходят одновременно мужские и женские цветки. Иногда выходят те или другие. Если вам нужно получить тыкву именно в этом месте, Находите мужской цветок и опыляете женский. Через 2-3 дня будет заметен результат. Все, всем спасибо, до свидания.